Так, ну что, потопали? А, течение достаточно мощное, но здесь очень теплая вода. А запах? Воздушные змеи. Здесь много очень храмов. Даже здесь где-то снимали, возможно, я не помню точно, на Яве, в храме, сцены с Ларой Крофт. Первая часть. Вот такой вот открывается вид. Соленый запах моря. Да, море, это океан, а не море, вечная привычка. Кстати, это пляж с черным песком. Вулканический песок. Он серый и очень блестит. Сейчас выйдем, покажу. Так, остров Бали, Индийский океан, пляж с черным песком. Меня тут замывает просто волной. Но я здесь был вчера, ночью уже было темно, ничего не видно, вот я решил вернуться опять сюда, когда светло, и сделать съемку. Можете полюбоваться на это чудо природы, на эту стихию. Я первый раз в своей жизни на Бали увидел океан. До этого я был у воды, у моря, но не океан. А океан — это нечто совершенно другое. Я думал, чем отличается? Ну, вода и вода. Море, океан, только что он больше, но вы сами можете видеть, как это выглядит, и приходит понимание, что это реально и нереальное впечатление.
попав туда, можно не выбраться. И это не просто шторм, что-то еще. Здесь это обычное и постоянное. Действие. Я люблю воду, люблю океан. Мне здесь нравится. Как я давно хотел в воде этот запах солености, свежести. Полное умиротворение и кайф. A wise man told me to slow it down. All you've been searching for is right around. You need to take